Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Икра бисми раббикал лази халак. Читай во имя твоего Господа, который сотворил. Халакал инсана мин алак. Сотворил человека из сгустка крови. Икра ва раббукал акрам. Читай, и твой Господь наищедрейший. Аллази аллама бил калам. Он научил посредством пера. Алламал инсана ма лам я'лам. Научил человека тому, чего тот не знал. Калла иннал инсана ла ятга. Нет, человек приступает к границе дозволенного, Ар-рааху истагна. когда ему кажется, что он ни в чем не нуждается. Инна иля раббика ар-руджа. Но к твоему Господу предстоит возвращение. Араайта аллази янха. Что ты думаешь о том, кто мешает? Абдан иза салла. Рабу, когда тот молится. Араайта ин кана алал худа. Что ты думаешь? А если он был на правом пути? Ау амара биттаква. Или призывал к богобоязненности? Араайта ин каззаба ва тавалла. Что ты думаешь? А если он счел ложью истину и отвернулся? Алам я'лам би анна Аллаха яра. Неужели он не знал, что Аллах видит его? Калла лаин лам янтахи ланасфа'ан бин насиях. Но нет, если он не перестанет, мы схватим его за чуб. Насиятин кадибатин хати'ah. Чуб лживый, грешный. Фальяд'у надиях. Пусть он зовет свое сборище. Санад'у забаниях. Мы же позовем адских стражей. Калла ла тути'ху васджуд вaqtarib. Так нет, не повинуйся ему, а поди ниц и приближайся к Аллаху.